Презираешь женщину за то, что она одета слишком ярко. Убиваешь женщину за то, что не можешь сделать ей подарка. Проклинаешь женщину за то, что не ты во гроб ее положишь. Забываешь женщину за то, что никак забыть ее не можешь. Не надо смотреть, но смотрю на нищего, копающегося в помойке, на геев, целующихся на скамейке, на алканавта в окровавленной майке, на висюльку старика, ждущего струйки. Не надо смотреть, но смотрю. Притвориться пьяной, чтобы приласкаться, притвориться глупой, чтоб сказать «люблю», притвориться старой, чтоб не притворяться, притвориться мертвой, притворясь, что сплю. Тихо, как на войне, лежу на спине одна и чувствую, как во мне умирают твои семена, их страх, их желание жить. Я, кажется, не потяну столько смертей носить, вынашивая одну. Брошено падать с такой высоты так долго, что, пожалуй, я успею научиться летать. Нежности подкожный слой, ровный, как загар нудиста, тихо-тихо, чисто-чисто разговаривать с тобой на подстрочном языке. Эхом эхо, тенью тени, в солнечном твоем сплетенье спать, как в пляжном гамаке. У детский страх потери, с которым первоклашка на ленте ключ нательный под платьем, под рубашкой нащупывает, вот он, и к сердцу прижимает, потому что папа с мамой ушли на работу. Вернутся ли, кто знает. Такую любовь погубила, что, видимо, буду в аду. Такую взамен отрастила, что в адскую дверь не пройду. Я столько подушек вспорола за тем, чтобы несколько зим подземные полости пола заделывать телом твоим. Любовь, круговая поруха, проруха на саванне в ней. Свистящие полости духа, божественной плотью твоей. Слух притупился за перенным марафонским промоушеном. Синтаксическая геометрия сменилась многословием, рефлекторные эврики натуженным морализаторством. Эволюция такая: парадокс, банальность, пошлость. Нет никаких сомнений. Судьба поэта сложилась. Аделаида Метелкина, Руссоу. Вера Павлова пишет о счастье. О счастье, а не о детстве, музыке, соитиях, изменах, ревности, беременности, родах, сотворении мира, России, Моцарте, синяках, коньках, джинсах, лифчиках, слезах, одиночестве, зима и лето, гаммы и прописи, отрочество и юность, губы и ладони, грех и похоть, страх и трепет, тяжесть и нежность, кровь и любовь, жизнь и смерть. В ее стихах перестают быть просто словами, только при свете счастья. Андрей Немзер. Было невозможно сделать иначе. Газета «Время». Из книги «По обе стороны поцелуя». Нагота, объясни наготе, кто в ответе и что в ответе, только сказанное в темноте актуально на том свете.
Там, на третьем реки берегу, перед кем-то огненно крылым, только тем оправдаться смогу, что тебе в темноте говорила. Не знаю, когда ты во мне заживешь, когда перестанешь болеть, но знаю, это лучше, чем ложь, правильней, чем смотреть в глаза крест-накрест, чем засыпать под колыбельный мат, чем соглашаться. Ты прав, я, блядь, но тише, девочки спят. Перед дальней дорогой приляжем, старина, первых любовей много, последняя одна. Продлись, помедли лето, испытательный срок, услады напоследок, ласки через порог. На старом сломанном диване, на пыльном рваном покрывале, прикладывали раны к ране, и раны сразу заживали. Но воровато озираясь, стыдясь, не говоря ни снова, ни слова, мы друг от друга отрывались, и раны открывались снова. Что моя она говорит твоему ему, что она верна и рада ему одному, что она полна, что я тебя не пойму никогда, что она одна знает, что к чему. Уснуть в обнимку, друг другу снится, сны анонимки рукой сновидца, их небылицы, прочесть друг другу и полюбиться, чтоб сон был в руку. Богачам нам нечего терять, старикам нам некуда спешить, нам подушки прошлого взбивать, будущего угли ворошить, нам о самом главном говорить. На излете медленного дня нам бессмертных наших хоронить. Мне тебя, потом тебе меня. Умоляла, не засыпай, но усну, и во тьме ночной одиночество невзначай, как инкуб овладела мной, как неистовы, как грубы притязанья нечистых рук, так хозяек берут рабы, так солдаты школьниц берут. Я пожалуюсь мужу. Ложь. Я сейчас позову его. Бред. Никого ты не позовешь. У тебя никого нет. Молиться. Не остынь. Так пристально любя. Как будто ты мой сын, рожденный от тебя. Вера Павлова, яркий русский поэт. На стихи я уже неотделим от того образа, который формирует ее собственный литературный проект. Она поэт не только ценный, но и высоко оцененный. И в этом заслуга не только самих стихов, но и того мощного промоушена, который их поддерживает. Владимир Гавайловский, «Формула Мандельштама», журнал «Орион». Новая Марина Цветаева. Известно, что она пела в церковном хоре, что пишет, сидя в горячей ванне, что записки со стихами оставляет на подушках любовников. Человек-легенда. Журнал «Бог». Из книги «Ручная кладь». Люблю, и потому вольна жить наизусть, ласкать с листа. Душа легка, когда полна, и тяжела, когда пуста. Моя легка, не страшно ей
одной агонию плясать. За ним я родилась в твоей рубашке, в ней и воскресать. Попугай его зеркало, нарцисс его ручей, неразлучный, держи, я сделала дубликаты райских ключей. Перешита белая платьица, неразлучный, как точки над ё, Робинзон и его пятница, я и ты, воскресенье мое. Обгорелой кожей картышки, у соска засос москита, одеяние Евы матушки словно на меня пошито. Муравей залезет на спину, стрекоза на копчик сядет. Запасаю лето на зиму. Знаю, все равно не хватит. О, нет, нельзя. Ёб твою мать, сказал отец. И я сказала, молодец. Дадим собаке кличку, а кошке псевдоним. Окликнем птичку, птичка, с травой поговорим. Язык покажем змею, козлу ответим, бе. Вот видишь, я умею писать не о себе. В сумерках сиротливо ворона каркает, с ветром играет крапива, крапленными картами. В первом подъезде попойка, дождь накрапывает, старик несет на помойку пальто осеннее, женское, добротное, драповое. Вот ящик для утиля, вот яма для компоста, вот лужу замостили решетками с погоста, вот бравые ребята идут на дискотеку, вот пугало распято воронам на потеху. Зубы съедены, вены исколоты, стоптаны каблуки. Мы молоды, пока молоды наши старики. Высохло русло бело-розовый молочно-кисельной реки. В приемном покое маму причесывай, желтые ногти стриги. Глаза мои, почему вы грустные? Я же веселая. Слова мои, почему вы грубые? Я же нежная. Дела мои, почему вы глупые? Я же умная. Друзья мои, почему вы мертвые? Я же сильная. Бумеранги какие. Потерянная, растерянная, рассеянная по свету, мое поколение, расстрелянное из стартового пистолета. Сердечную мышцу вымуштрую, я знаю, он очень занят. Тот, кто ленточку финишную на горле петлей затянет. Мыло, веревка, стул повесить носки. Как-то неловко подыхать от тоски. Бездна беззвездна и темно под водой. Мне уже поздно умирать, молодой. Снежной манны крупа, ветра свежая новость, чудо — это судьба, у которой проснулась совесть. Речи ручной зверь, нежности между речья встретились. Что теперь? Вечно идти навстречу. Что гражданин достает из штанин, руки его пусты. У меня на земле один соотечественник ты. И неважно, твой или мой, в небе полощется флаг. Мой родной, у меня под землей будет один земляк.
подростковая сексуальность. А разве бывает другая? Любовный опыт. А разве бывает другой? Знаешь, любимый, о чем я ночами мечтаю? Стареть за ручку и в обнимку с тобой. Мы будем первыми стариками на свете, которые целуются в лифте, на улице, в метро. Знаешь, что я думаю о Хлое, Манон, Джульетте, о их малолетних любовниках, что это старо. Убежит молоко черемухи, и душа босиком убежит по траве, и простятся промахи ей за то, что не помнит обид. И очнется душа заочница, и раскроет свою тетрадь. И не то чтобы жить захочется, но раз хочется умирать. Поцелуи прячу за щеку, про запас на случай голода. С милым рай в почтовом ящике, ящик пуст, молчанье золото, предзакатное медовое. На твоей, моей ли улице наши голуби почтовые все никак не нацелуются. У спящих в земле особое птичье чувство пути. Ушедшие спят в обуви, чтобы встать и идти к розовым одноразовым, к тем бессонным босым, кто им шнурки завязывал, туфли застегивал. Хватит обезболивать, лечи, хватит уговаривать, приказывай. Ничего, что слишком горячи для посуды нашей одноразовой, огненные радости твои, знаки бесконечного неравенства. Хватит пересказывать, твори, хватит врать больному, что поправится. Не знаю, не уверена, одна я, не одна, как будто я беременна, а на дворе война, раздвоенность не вынести, не выплакать до дна, как будто мама при смерти, а на дворе весна. В тюрьму не сесть, в долги не влезть, себя не пережить. Спасибо, Господи, что есть. О чем тебя просить? Сны нечисты, мечты пусты, постыдна болтовня. Спасибо, Господи, что ты не слушаешь меня. Под камнем сим пустое тело, той, что сказала, не со зла, гораздо больше, чем хотела, гораздо меньше, чем могла. Наивным и чистым любителям поэзии мне не хотелось бы цитировать перлы нью-йоркской литературной стриптизерши. Многое чести. Но надо прямо сказать профессору Шайтанову, что ни за какой отвлекающей вязи слов не сокрыть умысел провокации Веры Павловой, подтачивать и разрушать целомудренный и мужественный образ женской поэзии. Вадим Дементьев, похабница из Нью-Йорка, газета «Красный Север», Вологда. Вчера видел по телевизору Веру Павлову, нос длинный, глаза грустные, и ручками так тыц-тыц-тыц. Два дня был влюблен. Потом надоело. Неизвестный в блогах.
Из книги «Мудрая Тура». Шале под горой, виноградника вязь, жители рая, на первый, второй, рассчитайся. Первый, вторая. Иди-ка сюда, Адам, и розовый плод невинно разламываю пополам. Возьми свою половину. Железная воля, звенит металлоискатель. Золотое сердце, таможня проявляет интерес. Острый ум изымается из ручной глади. Тяжелые мысли, 500 евро за перевес. Дудочка и подростковая прыть, уголь и жало. Муза, о чем мне с тобой говорить? Ты не рожала. Ты филолог, я логофил. Мне страшна твоя потебня. Можешь по составу чернил воскресить из мертвых меня. Для чего в тетради простой прописи выводит рука, если из любой запятой не выводится ДНК? Приватная помойка у забора, общественная свалка у реки. Когда бы вы знали, из какого сора растут у нас в деревне сорняки? Одна на двоих обнова, в двух окнах одна свеча, два голоса слово в слово, в одном замке два ключа, два лба на одной подушке, две нитки в одной игле, два рака в одной ракушке, две шеи в одной петле. Можно, только осторожно. Троица, любовь втроем, полюбились на дорожку. Через час отвез в роддом, стал отцом через четыре. Легкий сверток на руках, что всего острее в мире. Сострадание, нежность, страх. За растянутый живот, за роденье млечное, дочка матери сошьет платье подвенечное. Не заладилось шитье, огорчаться нечего. Я надену то твое с выпускного вечера. Любишь книги и женщин, и книги больше, чем женщин. А я женщина-книга, и женщина больше, чем книга. Повсюду твои закладки, твои на полях пометки. Раскрой меня посередке, перечти любимое место. Скоро ли успокоится сердце беглеца, вся земля околится твоего лица. Привязаться к местности, тасовать места, вся земля окрестности твоего креста. Рассказано наперебой, понятно только нам твоим, когда мы говорим с тобой, язык становится родным. Не растолкуешь словарям, верлибрам не переведешь, как сытно говорится нам, как благодатен наш пиздеж. Как темно, закрываю глаза, чтобы стало немного светлее. Этой нежностью посрамлен голубь голубящий голубицу. Кто не любился в день похорон, тот не знает, что значит любиться. Мертвые почести ждут и похвал, в облаках живые витают. Кто умирающих не целовал, тот настоящей любви не знает. Уходят волхвы на восток, Иосиф вещи пакует, младенец целует сосок, не знающий поцелуев мужчины, и девочка-мать не может снести без стона нечаянную благодать, заполонившую лоно.